Итак, начинаем репортаж с места событий. Сегодня второй день пребывания. Грозу, к сожалению, мы немножко не засняли. Жрать нечего, начинаем ловить рыбу. Врет. Жрачки полный холодильник, то бишь 2 пакета. Гроза номер 2 походу приближается. Мы уже решили ловить на закидушку. Вот Константин, пожалуйста, ее благополучно настраивает. И сейчас мы вытащим с закидушки одну-две рыбешки симпатичные. День второй. У нас закончилась еда, мы начинаем ловить рыбу. О, еще один. Ходит, ест мясо и говорит, что есть нечего. Бедный, бедный ребенок. Да. Да. Кстати, ты перевернул? Перевертела? А нет, но надо перевернуть. Вот наш поплавок, он чуть-чуть шевелится. Мы в ожидании. А на что вы ловите, Константин? На опарыша? На опарыша. В закидушке тоже опарыш. А можно поднять сачок? Садок. А, да, садок. Ну там мелочь. Итак, немножко нашей, да, совсем немножко нашей мелочи. Ну, это та небольшая часть, которую по спортивной рыбалке мои парни не отпустили. Так, смотрим, что у нас здесь. Нет, есть что-то. Так. Вот такая малявочка. Прыгающая, дикая, но малявочка. Размер недостойный. Расти дальше. Гоняет. Да. Ты в нашу банду не попадаешь, потому что ты маленький. Да. Так, рыбак номер 2 пытается укрыться от меня. Пойду пока к нашему лагерю. Так. Наш лагерь разбит не совсем далеко. Это наши палатки. Ну, вернее, одна палатка. Вот, кстати, наше второе озеро, на котором наши парни также пытались сегодня рыбачить. Но там идет карась еще мельче. Поэтому мы решили не ходить сюда. Хотя вчера здесь местные тоже ловили рыбу. Долго. Так, вот такая симпатяшка. Небо. А небо наше сегодня очуметь. Да. Вот так. Красиво, интересно и высоко. Утром был туман. После дождя у нас улетел зонтик. Маленько улетел. Сейчас он сохнет. Наша палатка. Так. Заглядывать вовнутрь мы не будем. Там не очень прибрано. Наш ужин. Да, правда, это вторая партия. Ну, ничего. Мило. Это штучка от комаров. Да, очень удобно. Помогает. Просто благодать. Фух. Задымили. А вот оно, наше второе озеро. Вон они, мои парни сидят. Один на закидушку, второй на удочку. Добытчики и кормильцы. Помним про бабу Валю. Да, вот так. Помним про бабу Валю.
И через пару часиков будем ловить и рыбку. Вот так. Данила, Похоже, рыгалка. помаши ручкой. Молодец. И ждем. У меня клюнуло так, что этот поплавочек улетел. Да ты чё? Что там было? Че? Прокомментируйте, пожалуйста, ваше сегодняшнее настроение, Данил. Блестяще. Ну, что-то по интонации я бы не сказала. Скажите, говорит, как вас задержали? Константин, прокомментируйте вы свое настроение на сегодня. Сейчас пойдем жрать. Мне кроме как пожрать больше ничего не надо. Кстати, готовы уже, можем идти. Сейчас ходим.